что мы делаем? Значит, понятно, что раскручиваем ролик, снимаем ремень. Значит, по меточкам. Меточки у нас вот. Меточка тут, бугорочек такие вот есть. И чтобы она должна совпасть с вот этой полосочкой. Вторая меточка, вот она, должна будет снизу. Значит, далее, что у нас касается на коленвале. Пусть у нас уже поспешил коленвал ставим на четвертую передачу, потребен второй помощник, ставим на четвертую передачу, выжимаем тормоза. И вот был болтик, на 19 выкручиваем болт. Выкрутили, снимаем шестереночку, значит, сюда. Что у нас получается? Вверху на коленвале есть полосочка, вот выемочек такие, да, ревчачок. И вот тут у нас заводская вот точечка заводская точечка, она должна выглядеть у нас вот, выставляем на эту потяг. Нижняя вот сторона вот сюда, это я уже для себя порисовал трешки. Все, когда мы это все сделали, значит, что мы делаем? Одеваем ремень, одеваем ремень по вот этим меточкам. Так, это все мы сделали. Тут все вроде бы потянули, пока, пока выставили. Значит, что мы делаем? Далее садимо человека за руль, включаем четвертую передачу, нажимаем тормоза, одеваем манжки и ключиком на 19 це все закручиваем. Когда закрутили